Среда, 21 февраля. Эфир телеканала АТР продолжает «Заман». Я София Бляева. Приветствую вас. В начале аннексии Крыма Россия перебросила на полуостров 10 тысяч своих военных. Об этом в суде по госизмене экс-президента Виктора Януковича рассказал постоянный представитель Украины в ООН Владимир Ельченко. Также он рассказал, что 3 марта 2014 года на заседании Совбеза ООН главной целью России было оправдать аннексию полуострова. Для этого российская сторона показала пресловутое письмо Януковича к президенту России Владимиру Путину с просьбой ввести войска в Украину. На думку російської делегації чи російської сторони, отаке офіційне звернення колишнього президента України Януковича до президента Росії Путіна певним чином легалізувало чи давало підстави для пояснень введення російських військ на територію України. Отже, для російської сторони це був, мабуть, головний аргумент на захист своєї позиції. Сегодня в суде запланирован допрос президента Украины Петра Порошенко в качестве свидетеля. Из-за этого с утра были усилены меры безопасности в Оболонском райсуде Киева. По ходатайству Генпрокуратуры суд решил допросить действующего президента в режиме видеоконференции из администрации президента. Допрос должен начаться в течение часа. Мы следим за развитием событий и уже в следующих выпусках расскажем подробности. Мы продолжаем наш спецпроект «Хроники оккупации». Итак, 21 февраля 2014 продолжается второй день спланированной аннексии Крыма Россией. В Симферополе крымские депутаты не договорились об открытии внеочередной сессии парламента Автономной Республики. Под парламентом прошли первые митинги и столкновения проукраинских и пророссийских сил. А на журналистов телеканала АТР напали тетушки. Все это 4 года назад, 21 февраля в Крыму. Далее без комментариев. Заявляет, что мы все хотим. Вы не охренели сегодня с оружием? Это бандеры, под которым воевал Бандера. Он воевал под этим флагом. Вот, и вот он пропагандирует это. А что стало? Константинов, Видонич и Иоффе уверяют на полном серьезе и клянутся тем, что ни у кого даже не было намерений, даже мыслей о том, чтобы где-то каким-то образом подумать о том, что Крым может быть отторгнут от Украины и тем более присоединен к России. Смотри, я считаю до 3. Раз, 2, 3. Один из них нанес несколько ударов в лицо. После того, как я упал, меня стали избивать ногами. В украинские суды передано 57 обвинительных актов против депутатов Верховной Рады Крыма. Все они поддержали аннексию Крыма России и обвиняют их в госизмене. Кроме того, дополнительно 18 дел уже в суде в отношении экс-депутатов Севастопольского горсовета. По словам прокурора Автономной Республики Крым Гюндуза Мамедова, сообщено подозрение ряду лиц, причастных к преследованию заместителей председателя Меджлиса, украинских общественных деятелей и журналистов из оккупированного Крыма. В дома 4 крымских татар в селе Байкончек, Октябрь Джанкойского района, накануне наведалась полиция. Представитель уголовного розыска расспрашивал про их участие в съезде организации «Крымская солидарность» в Судаке 27 января. Тогда туда съехались оккупанты, здание оцепили вооруженные спецназовцы с собаками, а у всех присутствующих переписали личные данные. Жители Джанкоя рассказали, полицейский
перечислил им законы, которые нарушать нельзя, и просил подписать какие-то бумаги. Те отказались. Просил там подписаться в этих объяснительных бумагах. Мы отказались подписаться. Как бы на этой ноте плюс-минус разошлись. Иншаллах, чтобы если кому-то, даже если придут, имейте в виду, телефонные номера или там подписи какие-то желательно не делать. В оккупированном Крыму должно было начаться очередное судебное заседание по так называемому делу 26 февраля над Мустафой Дагерменджи и Али Асановым. Заседание перенесли на 15:30 по Крыму. Собравшиеся поддержать фигурантов дела под судом присоединились к акции «Крымский марафон», хотя акция в поддержку оштрафованных крымских татар уже завершена. Оккупанты обвиняют Дагерменджи и Асанова в участии в беспорядках 26 февраля 2014 года возле Верховной Рады Автономной Республики Крым. Тогда более 10 тысяч крымских татар вышли на митинг, чтобы поддержать территориальную целостность Украины. Сейчас Дагерменджи и Асанов находятся под домашним арестом. Прокурор грозился все предоставить какие-то новые там обвинения, еще что-то. Очевидно, еще не придумал, поэтому он не пришел. И судебное заседание перенесли, потом оккупацию. Повторный суд над Ферой Абдуллаевой, женой фигуранта симферопольского дела о так называемом терроризме Узаира Абдуллаева, начнется в Симферополе через полчаса. Ее обвиняют в неповиновении судебным приставам. В прошлом году, 8 декабря, во время заседания по делу ее мужа, она якобы пыталась попасть на суд. Ее не пустили, задержали и составили админпротокол. Фера Абдуллаева обжаловала решение в суде, ее признали невиновной. Позже оккупационный пристав подал свою апелляцию на оправдательный приговор. И 15 февраля суд отменил его, и сегодня рассмотрение дела начнут повторно. Все-таки надеюсь, что судья, которая рассматривала его в первый раз, она же будет рассматривать его и сегодня. И она подойдет и учтет те моменты, по которым отменили решение ее в первый раз. Но, тем не менее, это решение останется. Мы на это надеемся, но, честно сказать, учитывая сегодняшние реальности в Крыму, в это слабо верится. Почтить память героев Небесной Сотни. Накануне собрались жители Москвы возле украинского посольства в столице Российской Федерации. Собравшиеся вспоминали расстрелянных силовиками 20 февраля 2014 в Киеве. Полиция сделала замечание. Через несколько минут к собравшимся подошел штатный провокатор, который пытался сорвать акцию. Прохожие обходили людей с сине-желтыми флагами и шарфами. Акция продлилась недолго. Ее участники читали стихи о Небесной Сотне, восхищались подвигом революции достоинства и жалели, что россияне пока не готовы к решительному протесту против произвола власти. Господа, мы сразу говорим, сами прекрасно знаете, что больше двух, что получается у нас? Но, можно, нам больше двух. Люди стоят. Подождите минуту. Если вы сейчас будете разворачивать всю атрибутику, это что будет? Массовая акция. Я буду вынужден вас задержать. Они смогли в 2014 году убрать президента Януковича, а мы вот до сих пор не можем убрать президента Путина. У них нет никакого страха, а вот тут у нас всего 3 человек пришло. Лоб в лоб. В Сирии конфликт достиг критической точки. Проасадовские войска при поддержке иранских пехотинцев договорились с курдами и вошли в город Африн. В этом районе уже больше месяца Турция проводит свою военную операцию «Оливковая ветвь», целью которой является зачистка от повстанцев курдов района вдоль границы. Африн – форпост, контролируемый их отрядами. Анкара всячески пыталась сдерживать помощь, которая шла к врагу, и бомбила дороги с колоннами военной техники, однако помешать их проходу не смогла. Эскалация может закончиться прямым столкновением армий Турции и Сирии в битве за Африн.
Сегодня Всемирный день родного языка. Наши журналисты попытались выяснить, какое положение крымско-татарского языка в Украине сейчас. Оказалось, процесс изучения крымско-татарского держится исключительно на энтузиазме учащихся и преподавателей. А в Меджлисе говорят, что на учебники и методические материалы государство тратит деньги только на бумаге и на словах. Татьяна Сулей подробнее об этом. Это учебник по крымско-татарской литературе. Именно с этих страниц студенты факультета крымско-татарской филологии Таврического национального университета черпают информацию о творчестве Эшрефа Шемизаде и Хабибулы Керама. Эту книгу, как, впрочем, и большинство других, приобрели за счет тех же студентов. Преподавательница крымско-татарской литературы в ТНУ Тамила в своей практике использует ту литературу, которую удалось привезти в Киев с ныне оккупированного Крыма. Остальную часть обучающих материалов на факультете приходится собирать по крупицам. У нас и школьные учебники, и пользуемся там различными статьями, и сканированные учебники как бы из Крыма, так как, в общем-то, у нас не хватает литературы. Ну так, литература есть у нас, скажем, у преподавателей, у студентов на руках учебников никаких нет. Они пользуются только лекциями, записями. 10 комплектов учебников на крымско-татарском для 1 класса. Столько учебной литературы в этом году обещают крымчанам в Министерстве образования. В планах, говорит глава ведомства Лилия Гриневич, еще партия учебников для 5 и 10 класса. Пока же предлагают лишь сухую статистику. У школі в Новоолексіївці Херсонської області відкривається 1 клас з навчанням кримсько-татарською мовою. Ще 11 учнів в 2 класі навчаються кримсько-татарською мовою. Є 362 учні, які вивчають кримсько-татарську мову як предмет. І 59 учнів, які вивчають кримсько-татарську мову факультативно. В Украине с учебниками крымско-татарского языка дела плохи, ведь база для их подготовки осталась в Крыму. Заниматься этим на материке некому и негде. Так считает координатор Комитета по защите прав крымско-татарского народа Синавер Кадыров. По его словам, Украинское министерство образования уже не 1-й год рапортирует о подготовке очередного тиража учебников, однако за это время проблема изучения языка этнических крымчан только усугубилась. Если поднять, да, скажем, высказывания всех предыдущих министров, и везде вы найдете такие обнадеживающие заявления. Но по факту мы знаем, да, ситуация не улучшалась, а напротив ухудшалась. Решить базовый вопрос, решить вопрос перевода крымско-татарского языка на латиницу и уже на базе латиницы разрабатывать эти, скажем, учебники. Энтузиазмом единым. Изучение крымско-татарского языка в украинском вузе – это в большей мере искусство импровизации преподавателя. В отличие от популярного ныне турецкого или китайского, где в изобилии печатных пособий, для крымско-татарского ни учебного плана, ни готовых методичек не существует в принципе. Точно так же может перестать существовать и сам язык, если Украина и дальше будет заботиться о нем только на словах. Татьяна Сулей, Ислам Пинкаев, Заман, АТР. По случаю Всемирного дня родного языка телеканал АТР проведет марафон «Анатоля, Ватантоля. Родной язык, язык Родины». Он начнется через 2 часа и продлится до 21:00. Гостями нашего эфира будут филологи, журналисты, крымско-татарская молодежь. Среди участников марафона гости из оккупированного Крыма. Не пропустите. На сейчас это последняя новость. Уже менее чем через час не пропустите новости на крымско-татарском языке с Айшей Хайберда. Оставайтесь с нами.